Сергеевна, поднимитесь, пожалуйста, на сцену. Залы, это очень приятно, дорогие друзья. Я очень волнуюсь. Сегодняшний праздник для жителей нашего поселка – это же, конечно, большое событие наш край искусства хореографии баловало не очень, оно его просто не замечало. Сразу после войны в нашем Доме культуры вели танцевальные кружки Таиса Ивановна Ромашенко, затем Таиса Ивановна Щеткина, потом эстафету э, перенял Николай Николаевич Балкун, потом был большой перерыв и целая вереница выпускников культпросветучилища которые задерживались у нас ну, на год, в лучшем случае, 2-3. Затем опять было большое затишье в танцевальном искусстве Белокуракинщины. И в 1999 году виновница сегодняшнего торжества, закончив хореографическое отделение, ответила согласием на наше приглашение работать в нашем Белокуракинском доме культуры приехала сюда. Я хочу сказать, что с этим человеком было очень комфортно работать. Она очень коммуникабельный человек и очень творческий. Через ее коллектив прошло очень много ребят. И я хочу сказать, что где-то воспитание, участие в танцевальном коллективе, где-то воспитание не только красоту, это и уроки гражданственности. Это и Коллектив воспитывает, где так ценится чувство локтя. Она также воспитала и нас с вами, зрителей. Мы стали более требовательны, и вместе с тем добрые одновременно. Она работает в таком хорошем творческом тандеме с костюмером Светланой Усаниной, звукорежиссером Юрием Ромасюком. И это, конечно, их работа тоже самой высокой, самой высокой пробы я хочу сказать, что в этот день хочется пожелать, конечно, уже сегодня звучали много таких пожеланий, хочется еще раз сказать, виновница торжества, дайте ее на сцену. <говорит> <говорит> Иплата, всем нам мира и благоденствия. А еще, конечно, спонсор, артист, с которым мы побывали. А це на хвабу. Ці літі. щиро вітає танцювальний колектив Грація з 15-річчя. В нашому закладі навчається більше 40 вихованців, які приймають активну участь і в фестивалях, і в конкурсах, і в святах. Минулого року, рік назад, Середня група, дякуючи батькам, брала участь в, до... в Всеукраїнському фестивалі Розстріляна молодість, який був присвячений воїнам-інтернаціоналістам у місті Житомирі, де вони здобули перемогу та стали лауреатами. Ольга Володимирівна також стала переможцем обласного фестивалю художньої самодіяльності серед. Педагогів області Луганщини в номінації хореографії. Організувала танцювальний колектив серед педагогів будинку творчості Данс, і також приймає активну участь в громадському житті. Вона наш голова профспілкового комітету. І сьогодні ми хочемо побажати міцного здоров'я, натхнення. Творчості, добра і радості і даруємо також невеликі кошти на придбання костюмів зі святом.